Так, всем здравствуйте. Сегодня у нас вот такой вот свиной шашлык, который на палочках мы делаем. Посмотрим, что у нас сейчас получится. Как-то так. В общем, да, то есть жарится. Уже стало у нас прохладно довольно-таки. Вот я смотрю, у костерка так сижу. Сейчас собирал дрова, бегал. Уже лето, как бы самые теплые ночи, наверное, уже прошли. Хотя еще, возможно, достаточно будет тепло. Но да, лето оно... Ничего не бывает вечного в этом мире. Там, кстати, сейчас идут... Да, я, кстати, хотел про политику, да. Я не знаю, про политику вообще можно сейчас рассказывать-то что-то и так далее. Потому что не знаю, что там как-то с Ютубом непонятно все. И вообще там... Ну да ладно. В общем... Хорошо, я начну не с политики, а закончу космологией. Потому что... Да. В общем, в Венесуэле прошли президентские выборы, на которых очень уверенно и, как сказать, довольно честно победил Мадуро. Да, и там сразу там начались беспорядки. В общем-то, сейчас на это вот уже так все смотрят, как-то так вот, как на само собой разумеющееся. Конечно, из него сделали тирана и так далее. И как бы так смотришь на это все, ну, там какие-то страны не признали его легитимность еще, по крайней мере. Я вот смотрю, Панама то же самое. Но я понимаю, что это они очень сильно зависят от Соединенных Штатов Америки. Ну, так они сделали такую систему. Но там еще некоторые страны. И как бы, как сказать-то, ну вот интересно, что Украину они признают с Зеленским, который уже давно не президент по закону, скажем так. А нормально, честно проведенные выборы, без каких-то там вывертов и финтов ушами, там просто объясняли политологи, политтехнологи, что Мадуро мог, скажем так, использовать там соцсети какие-то. Есть методы, скажем так, большие социальные движники, с помощью которых можно, скажем так, на вот это вот влияние западного средств массовой информации можно ответить, скажем так. Мадуро ничего этого не делал, он нормально, честно победил на выборах. Но, конечно же, его не признали. Там объяснение очень простое, то есть Венесуэла это как кость в горле у Запада, а именно у Соединенных Штатов Америки, потому что там самые большие разведанные запасы нефти. Там бокситы тоже очень ценное, важное сырье. Вот снова и туда же, чем занимаются западные страны сейчас. Если раньше это было колонизаторские войны, когда там приезжали на бусы, обменивали ценные какие-то вещи, там золото и так далее, на бусы. Где-то просто отбирали, грабили, убивали и так далее, использовали как рабов. Сейчас методы изменились уже давным-давно, они стали, скажем так, более человечные, хотя по сути те же самые методы колонизаторские, то есть это захват вот этих ресурсов, что они сделали на Украине, сколько там они земли уже продали на Украине западным компаниям и так далее. И до сих пор делят Украину.
И что они, соответственно, Венесуэла очень лакомый кусок такой. То есть, если туда Америка придет, если она подчинит Венесуэлу себе, это будет, конечно, американцам будет очень хорошо с точки зрения ресурсов. Ну, соответственно, туда тоже что-то пойдет, жизнь станет лучше, но и грабить их будут и по полной, скажем так. Ну, грабить имеется в виду формально, легально грабить. То есть, ну, с помощью каких-то вот этих, да, договоренностей, международной торговли, инвестиций. Дело в том, что так вот, если подумать, ну да, допустим, пришла западная компания, захватила там какое-то сырье, допустим, выпуск той же самой нефти, качает нефть, а потом просто, как сказать, дело в том, что все вот эти вот экономические законы, особенно в международном пространстве, они, вообще говоря, не абсолютны. Ну, то есть, а вот правительство захотело и национализировало. По-моему, в Венесуэле так и произошло, кстати. Когда там все это произошел, приход к власти нынешних властей, скажем так. Ну, не нынешних властей, а там Чавес, что ли, пришел к власти. И там все поотбирали западное. Поэтому вот России, конечно, с Венесуэлой надо прям очень хорошо работать, прям плотно, потому что такой вот, ну и вообще это рычаг влияния на ту же Америку, в самом-то деле, вот, реально. То есть где Америка, как Америка влияет на Россию, на безопасность России, так а Россия тоже может на Америку вот влиять. Куба, Венесуэла. Ну там с Панамой, конечно, Панама под Америкой. Пуэрто-Рико, да, как штат. Ну да ладно. Ну, поэтому меня вот сегодня удивилось, там обсуждение было по телевизору, по-моему, 60 минут. Я их постоянно, они у меня крутятся. Я так краем уха что-то слушаю. Так вот, меня выступал один товарищ русский. Ну, такой уже немолодой мужичок. И он объяснял такую странную вещь. Я вот реально удивился. Я, типа, говорит, против Мадуру уже потому, что он социалист. Что социалист ничего хорошего сделать не может. И с ним, соответственно, дело иметь нельзя. Ну, и типа, вот такая его основа вообще, его, как бы, политических взглядов и так далее. Ну, меня вот это вот реально прям удивило, вот как-то задело, потому что, ну и чё, что он социалист? А чё, капиталистов не бывает, что ли? Коррумпированных, жадных, агрессивных, человеконенавистнических и так далее. То есть кучу войн сделали американские капиталисты вообще, а не социалисты. Так что вот меня реально удивило, что у нас вот до сих пор есть вот этот класс. Ну, понятно, что там был такой процесс после перестройки, когда, как сказать-то, решили очищаться, полностью опровергнуть свое прошлое советское, полностью откреститься от него, полностью его забыть марксизм и так далее. Я все это понимаю. И в самом-то деле вот именно особенно этим грешат и особенно этим дорожат именно либеральные вот эти вот ставленники Америки, потому что, да, они против этого. Хотя сейчас в Америке там тоже интересные процессы, когда там тоже, скажем так, люди, которых называют некоторых социалистами, вообще говоря. Поэтому, причем они у власти там, ну и их прям некоторые называют социалистами. Ну, факт есть факт, поэтому меня вот это прям покоробило. Ну и что он социалист? А может быть, он хороший социалист, который печется о судьбе народа, который старается что-то сделать там для народа и так далее. Вот капиталист как раз вот чисто идеологически он не за народ, вот так вот, если посчитать, потому что капитализм Соединенных Штатов, все богатство Соединенных Штатов, оно
только отчасти держится на американском менеджменте, скажем так, на способности там устраивать экономику и так далее, на законах. Там вот про ленд-лиз сегодня рассказывали по телевизору. Очень классно про ленд-лиз рассказывали прям. Там дело в том, что там по поводу ленд-лиза шел торг. Вон, видите, там салют, кстати. Салют запускают, круто. Ага. Все, салют готов. Так вот, что я там говорил про ленд-лиз, вот меня тоже сегодня удивило. Поэтому вот все вот эти либеральные потуги, идеологические фишки, это все, вообще говоря, от лукавого, вот такие вот специалисты политические. Потому что надо смотреть вообще не делить вообще вот по-хорошему людей на партии, там, по идеологии, а смотреть, чем человек отличился. Вот возьмите ту же самую Урсулу фон дер Ляйен. Но она же замешана там в глобальном, можно сказать, в глобальном коррупционном деле. Там с вакцинами, которые там спустили и никуда ничего не продвинули. То есть, как бы, вещи известные, но вот, пожалуйста, капиталист, причем русофоб откровенный, ставленник, явный агент, скажем так, глубинного государства, который много вещей делает против европейцев, вообще, скажем так, не в угоду европейцам. Ну, это так. И что, вот, пожалуйста, и вы хотите ее с какими-то социалистами сравнивать и говорить, вот она не социалист, поэтому с ней будем иметь дело. С ней можно там, не знаю, для меня это выглядит как-то немножко странно. Вот такие вот установки идеологические. Давайте мы будем бороться с социализмом, со всем, причем неважно, как бы, прав он или не прав, но это не ладно. Так что да, про ленд-лиз я немножко еще. То есть я немножко удивился. Там, если этой темой заняться, вот это надо сидеть и читать, разбираться. А здесь вот рассказывали. И там, оказывается, Америка поставляла, она поставляла, скажем так, не для помощи. Весь закон о ленд-лизе был подписан для помощи именно Великобритании. А потом уже там помогали СССР. Но помогали они скоростью, понимаете, такая помощь скоростью, про которую как-то, ну да, они поставляли, но огромное количество танков, самолетов, снарядов и патронов произвела именно советская промышленность военная в конце-то концов. Так что вот этот ленд-лиз, и потом они с этим ленд-лизом довольно долго требовали большие деньги, Америка. И потом что-то Сталин там не соглашался, и со временем, в общем, они сбрасывали долг, уменьшали, скажем так. Ну и, как я понял, его все-таки выплатила Россия. Это вот по поводу того, это кроме того, что Америка там наварилась очень круто на Второй мировой войне, она еще и потом вот эти деньги с ленд-лиза стесала с Россией. И после этого они там, Бреттон-Вудская система была сделана, там доллар стал мировой валютой. То есть такие барыши Америка получила. Еще и как бы, более того, там еще по тем временам там какой-то американский политик высказывался о том, что то, что мы помогаем СССР, это в самом деле как бы меньше, в пользу того, что меньше американских солдат погибнет. Потому что, если вспомнить, потом же СССР помогло замочить Японию, когда там с Китая освободил СССР. Там большая, мощная наземная операция вообще была таким. И очень быстро закончили с Японией. Я думаю, как раз это тоже было связано с тем, что с ленд-лизом тем же самым. Ну, короче, вывод очень простой, что
как сказать-то, помощь-то помощью, но капиталисты, они есть капиталисты. Они будут жрать все, что угодно. Имеется в виду пожирать любые ресурсы, хватать любые ресурсы. И их вообще не беспокоит, там, как будут жить люди, особенно в другой стране. Поэтому как-то вот так. Ладно, ну что, я вообще еще хотел про интересную такую шнягу еще сказать. Я вот в разнобой получается. Но я вот недавно, мне YouTube кидает. Здесь, короче, выяснилось, что еще есть что-то более страшное и крутое, еще круче, чем черные дыры. Это какая-то там сингулярность. Я забыл, как это называется. Это, на самом деле, теоретический объект. Ну, черная дыра тоже теоретический объект. Хотя там уже вроде какие-то находят какие-то как бы доказательства какие-то или около доказательства. Что-то там, какие-то снимки отклонения света. И, ну, скажем так, а есть еще объект, вот это вот сингулярность. Это такой объект какая-то, я не знаю, я просто первый раз про это услышал. Он теоретический, но, как я понял, он вполне может существовать. Так вот, эта сингулярность, она, кстати, по-моему, тоже есть в черной дыре. А здесь еще какая-то вот прям. Так вот, это такой объект, такая какая-то сущность, не знаю, которая способна менять физические законы, скажем так. Ну, то есть, вот там квантовые какие-то вещи и так далее. То есть, и, соответственно, мир очень быстро может прекратить свое существование. То есть измениться. Вот, представляете, например, атомы станут какими-то другими сущностями, я не знаю. Там не электрон, позитрон, нейтрон, а что-то другое будет вместо него, какая-то другая система. Там, не знаю что. И, то есть там скорость там может стать больше света или намного меньше света и так далее. Тут трудно представить. Так что, как сказать, есть о чем задуматься в этом нестабильном мире, в котором мы живем. Эти политики, они все еще что-то делят и делят там. Ой, ладно, всем спасибо. И на этом костерке, конечно, сейчас еще подложу дровишек, доготовлю свой шашлык свиной сегодня и почапаю уже домой. Еще рядом с костром, кстати, довольно-таки тепло сидеть, неплохо. А вот от костра отходишь, уже не так тепло, уже более-менее прохладно. Надо будет одеваться. Все, всем хорошего, доброго вечера и спокойной ночи. И не знаю, чтобы все было хорошо в вашей жизни.